Приветствую вас, дорогие подписчики и гости канала. Хорошего настроения, побольше позитивных возможностей. Давайте узнаем, что стучит, гремит и дверь откроет. Итак, стучит – это события, которые намечаются. В чувствах, момент, в котором вы испытывали такое неприятное ощущение относительно своей второй половины, очень даже скоро прояснится. Гремит, то есть то, что уже случится со дня на день. А вот тут про документы. Получаете прекрасный шанс прямо-таки отстоять свои интересы, причем именно так, как и должно быть, именно в том направлении, в каком вы и хотели получить. Дверь откроет исполнение какого-то желания, то есть то, что вы давно планировали, и это что-то для вас очень значимо. Да, вы сможете реализовать именно положительно.